Всем привет. Вот Надя где-то цепочку нашла такую. Деловая теперь она. Лежит, загорает, довольная жизнь. Или разбудил я ее. Сейчас пойдем с ней прогуляемся. Сейчас водичку попьет под краном и пойдем. Все, напилась. Свобода, разогнул поводок. Свобода ему теперь. Свобода, ура! Наконец-то не в будке сидит, да? А я за тобой побегу, побегу, побегу. Два водолаза. Сидеть. Похеру ей, прыгает как водолаз какой-то. Неси, Надя. Сидеть. Жених прибежал, Надюхин. Надюхин жених. Водолаз. Короче, гром перегрелся. Решил остудиться немножко. А ты что, не перегрелась еще? Все, радиатор перегрелся. Давай, лезь на дерево. Лезь на дерево. Лезь за палочкой. Лезь на дерево. Вперед. Где палка? Давай, доставай. Лезь на дерево. Где палочка твоя? Оп, молодец. Достала. Хорошо. Скоро будешь лазить по деревьям за яблоками. Лужи, лужи. Полезешь в лужу. Чё ты там нашла? Дай сюда, Надя. Отпусти. Давай через лужи. Хитрая, не хочет. Водичку попила. Здесь вкуснее. Жених носится. Гром. Жених носится. Блин. Кто поймает? Кто-то сейчас поймает. Радостно. Вон, радиатор опять нагрелся. Пошла тоже, знаешь. Давайте вместе купаться. Что, понравилось? Понравилось? Купайтесь. Надя, мячик-то доставай, бросил. Ладно, пусть вместе играют. Все равно потом воду ложить. Тоже перегрелась. Где мячик бросила? Доставай, не бросай. Попила его? Доставай, где мячик? Ищи, ищи. Он утонул, она все его. Вон веревка торчит. Во, тащи. Ищи, давай, тащи. Надя, мячик неси.
Неси мячик. Мы что, не полезем? Давай. А кто перетащит кого? Кто перетащит канат? Надя, брось, отпусти. Не хочет сдаваться. Отпусти, Надя. Брось мяч. Кидай скорей. Потеряли мячик. Ты осторожно, туда не улети. Все, забрали мячик. Надь. А Надя за хвостиком бегает. Идет Надюха, вон идут подружки. Клёпа пришла. Надюха, твоя подружка пришла. Клёпка. Иди сюда ко мне, Надя. Клёпа пришла. Давай палку. Палочку дай. Дай сюда. Брось. Вперед! О, побежали. Надюху, как всегда, всех объегорил. Все. После гулянок лежит убита. Теперь ее домкратом не поднимешь. Будет валяться до вечера. Энергии набираться. Надюшка, гулять пойдешь? Он еле ходит.